Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін 2-ші сынып орыс тілі сабағынан 20-ші сабағын өтетін боламыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз «Животный мир Казахстана». Сабақ басталмас бұрын мен арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңдар. Урок 20. Животный мир Казахстана. Ты будешь выполнять задания по текстам и определять жанр. Ты сможешь использовать слова действий с помощью учителя. Упражнение 1. Прослушай текст. Почему многие животные занесены в Красную книгу? Тексты оқимыз. Животный мир Казахстана очень богат. В степи живут суслики, зайцы, лисица, волк, сайгак. Около рек и озер можно увидеть пятнистых кошек, кабанов, косуль. В пустыне проживают верблюды и степные черепахи. В горах водятся моралы, снежные барсы, горные бараны и медведи. Многие из них очень редкие. Они занесены в Красную книгу. Упражнение 2. Помоги животным попасть домой. Поиграй с соседом по парте. Один называет животные, второй место его обитания. Осылай жазып аламыз. Қабан, яғни екінші суретте өмір сүреді. Түйе ол шөл далада, қоян гүл далада, ал тау барысы тауда өмір сүреді. Рассказ, әңгіме – это небольшое произведение. В нем описывается событие или отрывок из жизни героев. Упражнение 3. Внимательно прочитай текст. В детстве я очень любил животных и хотел с ними дружить. И вот однажды я принес домой ежика. Я его кормил, поил, но не отпускал на улицу. Через несколько дней ежик загрустил. Я спросил у дедушки, что с моим ежиком? Дедушка ответил, дружить – это значит жалеть. И поэтому нельзя поймать ежика и принести домой. Какая же это дружба? Ведь каждому в неволе плохо. Упражнение 4. Ответь на вопросы и выполни задания. Яғни сұраққа жауап беріп, тапсырманы орындауымыз керек. Бірінші сұрақ. Что значит дружить с животными? Это значит жалеть животных. Екінші сұрақ. Это рассказ или сказка? Докажи с помощью схемы. Яғни бұл сказка емес. Бұл жерде сиқыр жоқ ешқандай. Рассказ. Герой – обычные люди, реальные события, настоящий мир. Осылай жазып аламыз. Упражнение 5. Подбери нужные слова действий из текста о животных Казахстана. Определи их время с помощью учителя. Используй слова-помощники. Яғни бұл жерде сөздерді қойып, сөйлемдерді толықтырамыз. В степи живут суслики. В пустыне проживают верблюды. В горах водятся снежные барсы. Деп жазамыз. Сонымен бүгінгі сабағым бітті. Сау болыңдар.